кормю цветы препаратом Фертика Люкс, потому что им можно кормить и овощи. Если вы кормите только цветы, можно использовать фертику цветочную, либо фертику запитую. Растворяем в банке, и потом еще раз все хорошо размешиваем и проливаем хорошо. Вот оно, долгожданное лето, игривое, время закатов и рассветов, ревнивое, то ли от сказочных наслаждений, жаре назло. Снятся январь